Помогите. Нет. Сам туда забрался, сам и выбирайся. Жабр. Пусть он сам справится. Тихо. Шевели хвостом и плавниками по очереди. Я не могу, у меня слабый плавник. Мне это не мешало. Ставь цель и добивайся. Давай. Годится. Иногда путь кажется сложным, но шаг за шагом ты сможешь преодолеть любое испытание. Экзамены важны, но ты важнее.